Здравствуйте, подписчики моего канала и просто любители карт Таро. Сегодня мы посмотрим с вами расклад на судьбу. Называется он «Что стучит?», «Что гремит?», «Что дверь открывает?», «Что на порог ступает?». Итак, мы будем спокойно рассматривать расклад, не торопясь, можете садиться поудобнее, я начинаю. Итак, что стучит? Любовь на пороге стоит, любовь взаимная, любовь длиной в жизнь, любовь такая, которую вы мечтали, и мужчина, который будет безумно вас любить. Здесь вы все это поймете и прочувствуете тогда, когда попадете в любовный треугольник, где у вас появится еще один мужчина, и мужчина, с которым вы сейчас находитесь в долгих мучительных качелях, начнет активизироваться. Здесь будет очень много страсти, очень много энергии, очень много темперамента, очень много движения с его стороны, да, потому что он будет понимать, что если сейчас он ничего не сделает, не возьмет реванш, то он может вас просто потерять. Отношения длительные, они уже, знаете, они уже как бы не приносят каких-то вот вам эмоций, или вы даже, может быть, не верите, что он вообще на что-то серьезное перейдет, потому что мужчина может долго, упорно морочить вам голову со своей любовью, со своими чувствами, вытаскивая из вас эмоции, при этом, в принципе, ничего не давать, кроме, ну, пустых каких-то разговоров. Эти отношения приносят вам уже давно разочарование, вы жалеете потраченного времени, поэтому вы готовы, может быть, на какую-то поездку, на новые знакомства, на новые отношения. Может быть, вы там уже собираетесь, там, да, наряжаетесь, там какие-то, может быть, наряды покупаете, потому что вы хотите уже, ну, вот в 22-м году, да, в год тигра что-то изменить, потому что год вот достаточно такой судьбоносный, да. Мужчина выбрал исключительно вас, и он надеется на какие-то перемены, на какие-то позитивные перемены, на возможность встречи, на возможность перемирия, да, на возможность что-то изменить в лучшую сторону. Он об этом постоянно думает. То есть он, в принципе, осознает какие-то свои поступки неправильные, некрасивые, да, и вот он сейчас думает, что он будет делать, когда, например, вы раз и появитесь у него на горизонте. Что гремит, смотрим. Гремит то, что он постоянно пытается вас контролировать. Не просто контролировать, он пытается спрашивать, что вы делаете, как вы делаете, чем вы живете, чем вы дышите, что вы ели, что вы пили и так далее. Да? То есть мужчина активно пытается принимать участие в вашей жизни. У него ничего нового с вами не получается, потому что вы, в принципе, не реагируете, да, то есть вы уже его изучили, понимаете, что очень много пустых разговоров, нету действий, вы как-то немножечко отстранились, да, а он ищет новый вариант, он пытается как-то активизироваться и пытается понять, как это изменить. И он хочет получить свой урожай. То есть он на протяжении нескольких лет писал, звонил, не спал ночами, что-то придумывал, какие-то интрижки, какие-то там, не знаю, мошеннические схемы. Он крутил-вертел, перепроверял. И сейчас он уже хочет получить урожай, чтобы вы сказали «да» и пошли с ним по жизни. И он хочет это быстро. Да, то есть он хочет уже прямо вас раз и в пещеру как бы и кормить вас мамонтом. То есть у него такие планы. Так, что дверь открывает? Он же открывает дверь. То есть от него все зависит, как он будет действовать, что он будет действовать. Выбор его. Мужчина очень напористый, мужчина активный, мужчина спорит, ссорится, не дает вам вздохнуть, продохнуть не собирается отступать. Он об этом вам говорит. Он одержим вами. То есть вы его зависимость. Да? То есть алкогольная зависимость, есть какая-то наркотическая. А вот вы его лично зависимость. Он просыпается с мыслями о вас и засыпает с мыслями о вас. Вы для него красотка, привлекательная, интересная, инская, эмоциональная, чувственная, капризная, кокетка, да, то есть он хотел бы, конечно, с вами быть, но при этом вы умны, острый на язык, экономически, политически подкованная, вы такая яркая, с холодным разумом, да, и можете так четко послать далеко и надолго.
И он очень, очень сильно вас ревнует, понимает, что вы такая умная женщина, с которой он хотел бы быть. Он испытывает к вам сумасшедшую страсть. Он не собирается тут отступать, он будет активно проявляться, он будет говорить о любви, о страсти, об эмоциях. Если у него сначала была просто любовь, то теперь она перешла в какую-то патологическую страсть. Так, что на пороге у вас? Что вступает на пороге, да? Ну, взаимопонимание, взаимовыручка. Здесь начинается какое-то движение, то есть отношения выходят из ступора. Если вы очень долго упорно мечтали, ваши мечты сбываются. Если вы мечтали о какой-то поездке заграничной, она случится. Сейчас какой-то период немножечко застоя определенного. Вы, может быть, знаете, как-то соображаете, надо, не надо, что вам это принесет, стоит или не стоит, да, то есть у вас сейчас такой момент, потому что отношения качели, и вы как-то не верите, что, например, ваша поездка что-то изменит, да, то есть как бы если человек за столько времени не раскрылся, то вы и не рассчитываете, да, то есть вы ведете себя холодно, отстраненно, ставите энергетическую стену, не стараетесь с ним наладить отношения, да, и, в принципе, вы знаете, я бы сказала, вы одерживаете над ним победу. То есть человек не выдерживает вашу холодность, ваш игнор, он не выдерживает, когда вы закрываете дверь, не даете ему эмоций, он хочет хотя бы конфликтной какой-то ситуации, у него пока ничего не получается. Он считает, что вы его женщина, да, и он вас встретил не просто так, а вы женщина, которая ему много чего дадите. Так, смотрите, колесо фортуны меняется, и вы здесь выходите победительницей, да, а он четко хочет вас завоевать, и не просто завоевать, а он хочет обладать, он хочет, чтобы вы подчинялись, чтобы вы были такая мягкая, пушистая, маленькая, низкая, свернулись калачиком у него на коленках, чтобы он над вами там какую-то власть имел, да, то есть это вот его прям такие мечты. Отношения ваши достаточно эмоциональные, они в социальных сетях. Это приносит ему очень много любви, эмоций, чувств. Вот эти все отношения. Да, вы сейчас ему, конечно, эмоций практически не даете. Вы его держите так на, скажем, не на диете, а на посту. Да, то есть как бы не кормите. Но смотрите, какие шансы открываются вам на будущее. Да? То есть шансы говорят о том, что будете вместе, что встреча произойдет, что брак состоится, что вы две половинки, что вы нашли друг друга на огромном расстоянии огромного земного шара, да, и все равно вы будете вместе. Вы очень ресурсная, вкусная, интересная, такая с перчинкой, такая интриганка такая, которая знает себе цену, которая не просто знает себе цену, она несет себя по жизни, она зарабатывает деньги, она имеет много возможностей, да, то есть вы такая вот женщина. Но при этом вы можете довольствоваться малым. То есть вы, например, можете заниматься даже каким-то вот помощью какой-то людям, да, то есть вы не все тратите, допустим, на себя. Он старается вам соответствовать, он старается точно так же относиться к жизни, зарабатывать деньги, к чему-то стремиться и показывать вам, что я иду, да, то есть я тебе соответствую, я хочу быть достойным тебя. Так, смотрите, высшие силы заставляют его проходить трансформацию. Эта трансформация усиливается, когда вы его отталкиваете, да, то есть когда вы закрываете двери, он начинает нервничать, что это конец, еще быстрее трансформируется. То он сидел там расхлябанно, там, допустим, на диванчике попивал кофе, а сейчас он понимает, что как бы дверь-то прям закрывается, остается вот такая маленькая щелка, и успеет ли он проскочить, он пока не знает. Это ведет к браку семьи. Брак достаточно ресурсный, и он может быть, кстати, с вашей стороны по расчету, то есть тут не на какой-то любви построенный брак, то есть с вашей стороны все четко и понятно. А сейчас такой период времени, когда нужно еще чего-то подождать, может быть, несколько недель, когда сдвинется ситуация, и вот он поток и финансов, и подарков, и возможностей, да, как бы, и вы узнаете, насколько человек ресурсен, когда вы встретитесь, и вы поймете, что он может вам по жизни дать, и как он может реализовать какие-то ваши идеи. Это все через окончание отношений. То есть вы обрубите сама все четко отношения, выстроите свою тактику, да, и пойдете по жизни. И мужчина будет активно вас завоевывать.
Так, смотрите, он хочет получать эмоции, он хочет получать удовольствие, ему нравится с вами общаться, он, конечно, не хочет ни от чего отказываться. Есть у него очень много страхов, сомнений, собственных каких-то фобий. Они связаны с тем, что, знаете, он, во-первых, боится потерять вас, а во-вторых, очень жаден до денег. Да? То есть, по идее, вы такая красотка, он должен на вас тратить очень много денег, а ему как бы хочется и рыбку съесть, да, еще и деньги сохранить. Ну, то есть, как всегда у нашего мужчины. Здесь идет кармическое разрушение его стереотипов. Здесь придется очень много не вкладывать эмоций, а вкладывать денег. То есть он должен понимать, что без вложений вас не заполучить. Он понимает, что вы судьба, и он будет прям, знаете, ну прямо на таком сумасшедшем надрыве вот за вами бегать. И все это связано с тем, что в самом начале отношений, знаете, как по психологии, нужно показать, какая вы классная, да, там месяца 3, а потом, если мужчина неблагодарный, вы берете, отворачиваетесь к нему пятой точкой. И потом мужчины стараются завоевать и вернуть вот это вот состояние эмоциональной чувственности, привлекательности, легкости и так далее, потому что они вас видели, какая вы интересная. Это очень хорошо работает в психологии, я вам советую это использовать. Мужчина активно стремится зарабатывать деньги. Он стремится, знаете, не просто зарабатывать, он как бы ищет несколько вариантов, потому что есть любовь, есть к чему стремиться. Мужчина всегда ради любимой женщины готов покорять Эверест. Так, выбор его в вашу сторону – это выбор судьбоносный. Вы страстная, привлекательная, сексуальная, интересная. Вы, может быть, даже, кстати, одного темперамента. Он вас может очень хорошо чувствовать. Сильная такая, знаете, женственная, эмоциональная, которая знает себе цену, которая не подстраивается ни под одного мужчину. Несмотря на его силу и мощь, ему приходится вам подчиняться. Сложно, трудно с вами, но он не собирается отступать. Оттачивание мастерства с обоих сторон. То есть вот будучи с ним замужем, нельзя расслабляться. То есть нельзя вдруг стать мягкой, пушистой, там лежать в тапочках на диване. Да? То есть вот то, что он у вас нашел, и то, что его сильно привлекало, именно что он у вас завоевывал, потом придется держать очень долго эту марку, может быть, даже всю жизнь. Здесь непонимание друг друга, одиночество вдвоем. Каждый хочет быть с друг другом, но он больше, чем вы, да? И в то же время никто не хочет друг другу уступать и понимать. Но это ведет к гармоничному браку, семье. То есть через трансформацию, через осознание, через какие-то конфликты, ссоры, споры, вы все равно придете вот к этой определенной цели. Наблюдайте, следите за ним, смотрите за ним, да, то есть четко должны изучить, то есть почему высшие силы вас готовят долго, упорно к такому браку, потому что с этим мужчиной надо быть все время на высоте. И вы должны быть не просто на высоте, а вы должны еще соответствовать внешне, да, то есть как бы меняться в лучшую сторону. Конечно, вы здесь проходите определенные уроки. Вы захотели измениться внешне, да? Он захотел измениться внутренне. Вы такая интриганка Буанасе, которая морочит ему голову просто на раз. То есть у вас сегодня красное, завтра черное, послезавтра белое, да, то он за вами не успевает, он не знает, что вы хотите и как вы хотите. Он четко знает, что он хочет быть с вами, да, обладать. А вот как это будет, он не очень понимает. Очень тяжелые кармические отношения, где вы роковая женщина, которую он встретил, о которой мечтал. То есть он понимает, что это вы та, как бы, о которой он мечтал, он как бы это сложил дважды два и понимает, да, ну вот такая вот сложная, трудная, что делать, да, но зато его для семьи. Он только видит вас для семьи и понимает, что с вами он будет по жизни и не просто идти, а здесь большая любовь. То есть такую любовь он не испытывал никому и никогда. Она у него растет, она у него не просто растет, она уже заполнила весь мозг, всю анахату, да, как бы уже там всю сватхистану, он уже как бы готов раскрыться, но пока вот вы как бы никак не встретитесь. Очень много иллюзий, фантазий по поводу вас. И сексуальных, и несексуальных, да, он всякие гоняет фантазии. И об этих фантазиях вот он вам пишет. Вот он тут
Дифирамбы вам пишет и пишет, а вы не читаете и не читаете, потому что вы хотите, чтобы на карту вам деньги капали и капали, а вот эта вот писанина вам не нужна. Вы солнышко, яркое, харизматичное, интересное. Он хочет от вас деток. Вы судьбоносная пара, да, вам никуда друг от друга не деться. Здесь будет хороший союз такой. Он будет и дружеский, он будет такой, знаете, чувственный, и он еще будет такой, два интеллектуала, да, как бы встречаются. Так, смотрите, у него здесь появляются какие-то возможности завоевания, и знаете, он как бы растет в плане страсти, то есть если он никакую страсть не испытывал раньше никому, то вот он испытывает к вам. Вы для него весь мир. Вот, он плачет, расстраивается, что пока у него не очень все получается, и вы императрица, умница, красавица, он бы хотел обладать вами. Но вы в его сторону не двигаетесь, и вот именно это заставляет его вас завоевать. Вот кому интересен такой расклад, заказывайте приватный, и мы рассмотрим вашу ситуацию.